Не спешите меня хоронить. Не спешите меня хоронить. Я прощаюсь с оставленным телом. Обредите меня для войны, для последнего страшного дела. 40 дней по мытарствам идти, 20 разных таможен не схожих. Там дотошный допрос будут бить, колотить, строить черные адские рожи. Поддержите молитвой, мой путь не окончен. Враг вплотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Столько рыл перепончатых крыл, скрежет злобы бесовской постылой. Обо всем испытание, что ел и что пил, как почем, небесам не коптил ли. Мой язык, если в правде привык, ну а если неправда найдется, и за мысли мои не любил ли кривых от рождения и до погоста. Поддержите молитвой, мой путь не окончен. Враг вплотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. За развратные мысли по числам, по часам и минутам припомнят. Верил в жертву Христа или был атеистом, жил невенчанно или законно. Погодите судить, я не умер еще, судят недруги, лают нахально. Перед вами живыми давать мне отчет перед страшной дорогою дальней. Поддержите молитвой, мой путь не окончен. Враг вплотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Если вы мне простите грехи, истребите долги и сожжете, вам на память оставлю гнилые мехи, проводите их с малым почетом. Схороните меня в сапогах, в моей робе тюремной заплатах. В них прошел я Чечню, Карабах, всех мирил со Христом не за плату. В них прошел я Чечню, Карабах, всех мирил со Христом не за плату. Поддержите молитвой, мой путь не окончен. Враг плотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Поддержите молитвой, мой путь не окончен. Враг плотную насядет, окружит. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей. Бейте только прицельно и точно, из псалтыри, из тысячи ружей.